В этом мире мы за все в ответе. В этом мире мы за все в ответе, в том числе и за грехи отцов. Я не говорю уже о детях, и за власть, само собой, без слов. Мы достойны и детей, и власти, мы достойны и друзей, и жен. Мы большого целого лишь части, целым здесь никто не сотворен. Целым можно только себя сделать, понимая, что ты часть и часть. Кто не частью мнит себя, а целым, тому целым никогда не стать. Спесь людская хитрая подруга, в нищем она есть и в короле. Быстро так становится натурой большинства живущих на земле. И тогда вокруг все виноваты в том, что глуп ты или паразит. И идея в воздухе витает все отнять и честно поделить. Вечная идея и простая, справедливые ее цели и ясны. Но сама вот справедливость заявляет, люди меж собою не равны. Много раз все отнимали люди и делили честно много раз. Только возвращалось все на круги и опять по новой в добрый час. Ты умнее от того не станешь, что отнимешь у кого-то дом. Только не найдется оправданий перед окончательным судом. Вместе радуемся, вместе и страдаем. Все мы звенья лишь одной цепи. Если это все не понимают, лучшие все чувствовать должны.